всем. У меня лежала вот такая вот упаковка странных карандашей, написано карандаши, лежала под дверью. Мне постучали, я открыла, взяла. Давайте я распакую ее. Ну, я не неуклюже, как всегда. Тут их 4 штуки. Начнем вот с этой. О. Это, наверное, это похоже на яблоко и арбуз. Это мне кто-то в окно постучал. У нас одна дома. У меня двухэтажный дом. Кто был закрыто. Идите туда постучать. Ой, я боюсь, давайте, раз, два, три. Что это? Вот. У меня этого не было. Окно было закрыто. Окно было закрыто. Вообще. Вот это вот я не буду показывать. Если мы наберем 50 лайков в этом видео, то я выпущу. А сейчас покажу, что тут есть. Вот такие вот. Видим? Да, вот 50 лайков на этом видео. И я покажу вам вот эти штуки и еще что-нибудь придумаю. Всем пока!